Да, я была пострижена, и я уже... Вас все время снова стригли, да? Да, стригли, и кроме того, ну, ну я находилась во дворе, значит, меня никто не видел, но бабушка мне еще одевала такую косыночку, наверное, беленькую, так сзади завязывала, я была в косыночке. А почему? Потому что у меня начала гнить голова. Ну, не мозги, конечно, а вот голова, где волосы. Волосы растут, а, под голов... а там нарывы, нарывы, нарывы. Это с вот этим своим, как это, там, наверное, забыла, что у меня там на голове было, что какая шапочка, берете, беретик, беретик, да. беретик осенний-весенний беретик, сейчас люди носят, и я тоже иногда ношу, у меня есть такой беретик, вот, просто застудила голову, и эти нарывы, чем их лечить, как их лечить, ничего, так она мне на голову, постриженную мыло керосином. Тогда же ничего не было, только керосин, потому что все керосины и все. Нальет на керосина, а там гной, эти нарывы гнойные прорывают, и волос-то прорастает, и там копошатся эти вши, заводятся. Оно чешется, а я не могу почесать, так она мне завяжет тур косынкой, чтобы я как бы руки туда не сунула и не расчесывала это все. И так это было три года. Вот 42 как началось вот это вот, потом 43 -й. И даже я уже пошла в школу, уже освободили город в 44 году, в апреле, а в сентябре начали работать школы. И я пошла в школу вот в такой чистенькой косыночке.